парень, который никогда не верил в мистику. Все мои друзья были абсолютно такие же, как я. Там, где я жил, находился дремучий лес, про которого ходила легенда. Легенда гласит, что в лесу находится книга, и на 195-й странице книги написано заклинание. Если прочитать его, к тебе приходит дух, которого невозможно изгнать. Но есть один способ — уехать очень-очень далеко. Я не верил в эту чушь, никогда не верил. И мы решили с пацанами это проверить. Мы пошли ночью в лес, нашли там книгу и прочитали заклинание. И вдруг я увидел, что парень, который стоял рядом со мной, просто куда-то исчез. Мы бежали без оглядки, и было уже совсем поздно. Наутро я позвонил этому парню, а он был абсолютно нормальный, как будто ничего не происходило. После этого звонка в моей комнате полностью кружились все вещи. Я побежал к родителям. Мы очень быстро собрались, взяли все самое важное и уехали далеко. Очень далеко, там, где эта тварь нас не найдет никогда. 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 На этом у нас все. Подписывайтесь на мой канал и верьте в мистику. Не проверяйте никогда нас по легенде. Фух.